На конкурс «Дети читают стихи» для лабиринт.ру. Анастасия Молчанова, 6 лет, город Йошкар-Ола. Стихотворение «Идет весна», автор Людмила Генералова. Я нарисую дождь весенний, он как волшебник озорной, устроит песни из капель, и снег окажется водой, разбудит на деревьях почки, цветочки, листики, траву, и телеграммой самой срочной оповестит всю детвору. Ребята, я весенний дождик, я братец младшей весны. Моей водой умылось солнце, в лесу подснежники взошли.